5 районов области этой ночью остались без электроэнергии. Ураган бушевал на западе региона. Сильнее всего пострадали Бабаево и Кириллов. На 6 часов утра у нас было отключено от электроэнергии 88 населенных пунктов. И 172 электроподстанции. Наиболее такие моменты, которые стоит, наверное, назвать, это было падение нескольких крупных деревьев на территории города Кириллова, некоторые деревья в парковой зоне, и 3 дерева было упавших 3 дерева поперек улиц. Всего от стихии пострадало более 400 населенных пунктов. Из-за упавших деревьев и шквалистого ветра их жители остались без электричества. Чтобы устранить последствия ураганов, в пострадавшие районы выехало более 50 ремонтных бригад и более 50 единиц специальной техники. Сейчас сотрудники Вологдаэнерго уже восстановили электроснабжение более чем в 200 населенных пунктах. Полностью завершить ремонтные работы они планируют к концу дня. Несмотря на это, в сетевой компании по-прежнему объявлен режим повышенной готовности, так как по данным областного управления МЧС России сохраняется вероятность грозы.